Мы откроем Деяния 16:9. Книга Деяния апостолов, 16 глава, 9 стих. Прочитаем. «И было ночью видение Павлу, предстал некий муж, македонянин, прося его и говоря, приди в Македонию и помоги нам». Аминь. Glória a Deus. Слава Богу. Meus irmãos, nós queremos tratar com os irmãos hoje a respeito da evangelização dirigida pelo Espírito Santo. Братья и сестры, мы хотим сегодня с вами поговорить о евангелизации, которая направляема Духом Святым. Imaginando os irmãos que a salvação do Senhor é um mistério para o mundo que é revelado para a igreja fiel. И откровение Господне для мира – это тайна, но это откровение, оно дано открыто верной церкви. O Senhor Jesus disse aos seus discípulos assim: porque a vós é dado conhecer os mistérios do reino dos céus, mas a eles não lhes é dado. Потому что Иисус сказал своим ученикам, потому что вам дано знать тайны Царства Небесного, а им не дано. Essa palavra dá a impressão de que o Senhor Jesus estava querendo deixar mais complicado, né, para as pessoas que não tinham a experiência com Ele. И это слово, кажется, что как будто Иисус хотел сделать что-то более сложным, что-то узнать для людей, которые не были с Ним. Mas não é verdade, porque na realidade ele estava mostrando a importância do mistério ser revelado. Но это не так, потому что на самом деле Иисус нам показывал, насколько важно, чтобы тайна, она была открыта. Essa teoria de salvação que se costuma pregar por aí afora, ela é muito falha por conta de não conhecer o mistério. И ту теорию спасения, которую некоторые проповедуют, она ошибочная, потому что они не знают тайны. Então, o milagre da salvação é o mistério revelado. Итак, тайна спасения – это открытая тайна. Прошу прощения, чудо спасения – это открытая тайна. O salmista diz assim: uma coisa disse Deus duas vezes a ouvir, porque o poder pertence a Deus. В Псалтире написано, что однажды сказал Бог, и дважды слышал я, что сила у Господа. Lá no Velho Testamento, o Senhor falou assim: abençoarei os que te abençoarem, amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. В Ветхом Завете написано такие слова, что благословлю благословляющих тебя и прокляну проклинающих тебя, и благословятся в тебе все племена земные. E no Novo Testamento diz assim, olha, Pedro pregando, né? Ele falou: arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo. И в Новом Завете Петр говорил так, что покайтесь и докрестится каждый из вас во имя Господа Иисуса Христа. E para perdão dos pecados recebereis o dom do Espírito Santo. E recebereis poder do Espírito Santo, o dom do Espírito Santo. Для прощения грехов вы получите дар Святого Духа. E por que isso? Porque a promessa diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos os que estão longe, a tantos quanto o Senhor Deus chamar. Почему? Потому что это обетование для вас, для ваших детей и для всех дальних, кого не призовет Господь. Então, meus irmãos, aqui nós estamos falando tudo a respeito do que é o mistério da salvação. Итак, братья и сестры, мы здесь говорим все то, что является тайной спасения. Quando nós falamos da obra redentora, salvadora, nós estamos falando de tudo aquilo que está ligado ao profético. Когда мы говорим о работе искупления, о спасительной работе, мы говорим о пророческом контексте. Está ligado à operação do Espírito Santo. И это связано с действием Святого Духа. Porque é o Espírito Santo que convence o homem do pecado, do juízo e da justiça. Потому что Дух Святой, он обличает человека о грехе, о правде и о суде. No texto que nós lemos aqui em Atos dos Apóstolos, o Senhor está falando de uma maneira especial para nós sobre a salvação. И в этом тексте, который мы прочитали здесь, в Деяниях апостолов, Господь говорит нам по-особому о спасении. Porque Paulo estava lá viajando pela Bitínia, nas regiões superiores da Ásia. Потому что Павел путешествовал там, в Вифинии, в верхних регионах Асии.
Ele queria ir para um lado, ele estava planejando uma coisa a respeito dessa viagem. И он хотел в какую-то сторону пойти, он планировал что-то в отношении этой поездки. Mas o Senhor deu o sonho que o varão macedônio Но, aparecia dizendo a ele: passa a Macedônia e ajuda-nos. но Господь дал ему сон, что явился муж македонянин, прося его и говоря: «Приди в Македонию и помоги нам». O Senhor tinha uma grande obra a realizar ali na Macedônia. Господь хотел большую работу совершить там, в Македонии. Não era apenas um homem, mas também uma família, né? Ou alguns servos ali que se converteram. Это был не только один человек, там была семья, некоторые люди, которые покаялись. E eles estavam longe, né? Tinham que se deslocar. A luta para cumprir a revelação. Они были далеко, им нужно было куда-то поехать. Это была битва для того, чтобы исполнить это откровение. Tudo tem uma certa dificuldade, né, para se cumprir a revelação ali. Во всем есть определенная сложность, чтобы исполнить это откровение. E o que aconteceu com eles? Paulo e Silas foram presos. И что произошло? Шло с ними Павел и Сила, они попали в тюрьму. Mesmo presos, a palavra nos mostra que eles não murmuraram, não questionaram, né? Estavam ali cantando louvores ao Senhor. И несмотря на то, что они попали в тюрьму, они не задавали вопросы, они не роптали, но они стояли там и пели хвалы. Certamente toda a prisão estava ouvindo os louvores que eles entoavam ao Senhor. И очевидно, что вся тюрьма, они слышали эти хвалы, которые они пели Господу. E o Senhor fez o quê? Levou ali um grande terremoto e as portas se abriram. И что Господь сделал? Там произошло большое землетрясение, и двери не открылись. Tudo isso aconteceu perto da meia-noite. И все это произошло около полуночи. Então vejam só os irmãos, né? O homem ali, o carcereiro, que é o alvo da salvação. Итак, смотрите, что произошло. Темничный страж, которого Господь хотел спасти. Ele teve uma reação muito humana. У него была очень человеческая реакция. Porque ele ficou desesperado, ele tinha que prestar contas das vidas que estavam ali presas. Потому что он потерял надежду из-за того, что он был ответственен за тех людей, которые были там в тюрьме. Então, o mundo desconhece o mistério da salvação. Итак, мир, он не знает тайну спасения. E a forma como o Senhor opera. И то, как Господь действует. Perto da meia-noite mostra que é um momento de trevas. Около полуночи это говорит о том, что это было время тьмы. Mas ali os servos estavam louvando e glorificando o Senhor. Но там Божьи слуги, они прославляли и славили имя Господа. O terremoto fala de uma providência do Senhor para abalar as estruturas. И землетрясение говорит о том, что Бог предусмотрел для того, чтобы пошатнуть определенную структуру. E aquele carcereiro lá na sua simplicidade, desesperado, ele já estava pegando a espada para dar conta da sua própria vida. И этот темничный страж, который потерял надежду, он взял уже меч и хотел покончить с собой. E Paulo então gritou dizendo: olha, não faças nada, porque estamos todos nós aqui. И Павел сказал ему: не делай себе никакого зла, потому что мы все здесь. Havia um ambiente até de comunhão ali naquela hora, né? Porque os louvores tocaram o coração de todos. Там была такая среда общения, потому что хвалы, они коснулись всех. Todos estamos aqui. И мы все здесь. E aquele carcereiro então pediu luz, me dá luz, porque estava tudo tudo no escuro. Ele queria então colocar a luz naquele ambiente. И этот темничный страж попросил, чтобы ему дали свет, потому что там было темно. Он хотел, чтобы там светло стало. Então ele faz aquela pergunta, né, importante, interessante. Que farei para ser salvo? И он задает этот важный, интересный вопрос: что мне делать, чтобы спастись? A resposta está no verso 31, que diz assim: crê no Senhor Jesus, será salvo tu e a tua casa. И ответ, он написан в стихе номер 31. Написано так: веруй в Господа Иисуса Христа, и спасешься ты и весь дом твой. Então, meus irmãos, a providência do Senhor em revelar a salvação não é apenas para uma pessoa ou para outra, mas para toda a família.
Итак, то, что Бог предусматривает, то, что Бог хочет открыть спасение, это не только для одного человека, но это для всей семьи. É o cumprimento da promessa do Espírito Santo. Это исполнение обетования Святого Духа. Lá quando o Senhor diz assim, porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos que estão longe. Где написано в другом месте, потому что это обетование для вас, для детей ваших и для всех дальних. A tantos quantos Deus nosso Senhor chamar. Кого не призовет наш Господь Бог наш. Então, meus irmãos, que coisa maravilhosa, né? O Senhor opera a salvação quando o homem não tem mais saída, solução para a sua própria vida. Итак, смотрите, как чудесно, что Господь Он совершает спасение, когда у человека уже нет выхода, у него нет решения для своей жизни. Na palavra tem várias passagens em que as pessoas são envolvidas e são levadas à salvação por conta da profecia. В Божьем Слове есть очень много примеров, когда люди, они приходят к спасению из-за пророчества. Aqui a profecia foi assim: passa a Macedônia e ajuda-nos. Здесь пророчество было такое: приди в Македонию и помоги нам. E os evangelistas, os discípulos ali, os apóstolos, atenderam a orientação, aquela profecia para E se cumprir a vontade do Senhor. Апостолы, евангелисты, ученики, которые были там, они послушались этого откровения, то, что сказал Господь. Dentre os vários textos bíblicos, nós lembramos aqui também da experiência de Pedro, quando ele foi levado à casa de Cornélio. И также мы знаем другую историю из Библии, где написано про Петра, который пришел в дом Корнилия. Ali a situação era um pouco mais complicada. Там ситуация была немного более сложная. Porque Pedro, que era uma pessoa muito teimosa, muito difícil, né, como nós somos também. Потому что Петр, который был очень таким сложным человеком, как и мы тоже. Ele não aceitava que a salvação era para os não-judeus, para os gentios. Он не принимал того, что спасение, оно также и для язычников, а не только для иудеев. Mas Paulo já tinha entendido isso. Но Павел, он уже понял это. Eles tiveram, inclusive, um momento muito tenso entre eles, não é? Он уже какое-то время был... Momento difícil entre eles, né? Между ними там было как определенное такое сложное, непростое время. Então o Senhor precisava dar uma experiência a Pedro para que ele pudesse também ser convencido pelo Espírito Santo. И Господу необходимо было дать переживание Петру для того, чтобы он также был убежден Святым Духом. Aquilo que estava na razão dele, na concepção dele, só ia sair se o Espírito Santo desse a ele uma experiência. И то, что было в его разуме, в его понимании, это могло уйти из него только в том случае, если Дух Святой дал бы ему переживание. O Senhor fez uma coisa maravilhosa. И Господь сделал кое-что очень чудесное. Deu a ele, quando ele estava orando, entregando o jejum, né, naquele horário de oração, deu a ele uma visão. Когда он приносил пост, когда он молился, Господь дал ему видение. E Pedro via o lençol que descia com animais imundos, né? И Петр видел покрывало, которое спускалось с нечистыми животными. E uma voz dizia para ele assim: levanta-te, Pedro, mata e come. И голос сказал ему: встань, Петр, закали и ешь. E Pedro respondeu: Senhor, de modo algum, eu não jamais, nunca comi coisa alguma imunda ou comum. Петр сказал: нет, Господи, я никогда не ел ничего нечистого или чего-либо подобного. E a visão continuou, novamente repetiu, na segunda vez, a resposta de Pedro foi a mesma, né? И видение продолжается, и ответ Петра был точно таким же. E o Senhor dizia assim: Pedro, não consideres comum ou não faças tu comum ao que Deus purificou. И Господь сказал ему, что то, что Бог очистил, не почитай нечистым. O Senhor já estava falando com Pedro a respeito dos gentios, que o Senhor ia operar o milagre da salvação. И тогда уже Господь говорил ему в отношении язычников, что среди них Господь, Он совершит чудо спасения. E o Senhor orientou então, vão chegar uns homens aí na sua porta, e eles vieram para te buscar
para você ir lá na casa de Cornélio, você vai lá. И Господь сказал ему, к тебе сейчас придут люди, у твоей двери будут стоять, которые попросят тебя пойти в дом Корнилия, и ты пойди туда. Agora os irmãos vejam a precisão da profecia, né? А теперь вы посмотрите, насколько точное пророчество. Porque também o Senhor falou lá com Cornélio que ele deveria enviar os homens e deu até o endereço onde que eles deviam ir e encontrar Pedro, que estava orando. И потому что Господь также проговорил Корнилию, он сказал даже ему точный адрес, куда пойти, куда послать людей, чтобы адрес, где Петр молился. Então, ou seja, o Espírito Santo foi conduzindo todo aquele trabalho com a precisão e a experiência de Pedro, ela marcou a vida de Pedro. Итак, Господь, Он направлял всю эту работу, все это дело с большой точностью, и вот это вот свидетельство, оно осталось как отметкой в жизни Петра. E para provar a Pedro que a salvação era também para os gentios. Для того, чтобы доказать Петру, что спасение, оно также и для язычников. Então Pedro chega lá na casa de Cornélio e quando orava por eles, o Espírito Santo foi derramado. Итак, Петр приходит в дом Корнилия, и когда он молился за них, Дух Святой был излит. Então diz assim, e dizendo Pedro ainda essas palavras, caiu o Espírito Santo sobre todos os que ouviam a palavra. И когда Петр говорил эти слова, то сошел Дух Святой на всех, кто слушал Слово. Só um instantinho aqui que eu tive um probleminha. Не проблема тут. Muito bem. Então vejam só os irmãos o que acontece, né? Итак, посмотрите, что происходит. Pedro, vendo tudo aquilo, ele então diz assim, pode alguém recusar água para que sejam batizados esses que também receberam como nós o Espírito Santo? И что тогда Петр говорит? Кто может запретить креститься в воде этим людям, которые так же, как и мы, получили Святой Дух? E ali aqueles todos foram batizados também nas águas, né? Mesmo que o Espírito Santo já tivesse descido sobre eles. И тогда все они были крещены также в воде, несмотря на то, что Дух Святой, он уже сошел на них. Depois, quando Pedro volta lá para a sinagoga, né, lá para os judeus, ele teve que se explicar para justificar que havia batizado na casa de Cornélio. И потом, когда Петр возвращается туда, в синагогу, к иудеям, ему нужно было объяснить, оправдаться, почему он крестил там вот людей в доме Корнилия. Mas Pedro jamais questionou que a salvação não fosse mais para os gentios. Но Петр больше никогда не задавался вопросом и не сомневался в том, что спасение, оно также и для язычников. Então, meus irmãos, o que eu quero observar para os irmãos aqui é que a salvação é o mistério de Deus. Итак, что я хочу вам сказать, братья и сестры, что спасение – это Божья тайна. Por isso nós somos tão dependentes da ação do Espírito Santo na evangelização. Поэтому мы настолько зависим от действия Святого Духа в евангелизации. Nós dependemos da direção do Espírito. Мы зависим от руководства Духа. Até porque quando nós dependemos da direção do Espírito, ele nos acompanha e convence o homem do pecado, do juízo e da justiça. Даже потому, что когда мы зависим от Духа Святого, Он помогает нам, и Он обличает человека о грехе, о правде и о суде. Então vejam só, nós somos salvos pela palavra que é a verdade. Итак, смотрите, мы спасены Словом, и Слово Божье – это истина. E o Senhor disse assim, conhecereis a verdade vos libertará. И Господь говорит, что «И познайте истину, и истина сделает вас свободными». E segundo a profecia do Senhor Jesus, quem é que revela a verdade para cada um de nós? И в соответствии с пророчеством Господа Иисуса, кто открывает правду нам? É o Espírito Santo, porque o Senhor disse assim, não vos deixarei órfãos, mas vos enviarei o Espírito Santo, que vos guiará toda a verdade. Это Дух Святой, как Господь говорит, что не оставлю вас сиротами, но пошлю Духа Святого, который направит вас на всякую истину. Muito bem, nós estamos num ano em que desde o início o Senhor tem falado muito a respeito da intensificação da evangelização.
Сейчас мы живем в тот год, когда Господь с начала года очень много говорил о том, что нужно усилить евангелизацию. O senhor tem falado muito do testemunho pessoal, individual de cada servo evangelizando uma pessoa de cada vez. И Господь говорил о личном свидетельстве, чтобы мы по одному человеку евангелизировали каждый раз. Nós temos realizado evangelizações, especialmente os jovens aqui no Brasil, e às vezes eles saem mesmo grupos para evangelizar. Мы проводили здесь евангелизацию в Бразилии, молодежь, в частности, они группами выходят, да и проводят евангелизацию. Mas antes de sair, eles vão orar ao Senhor, buscar o Senhor para que o Senhor revele que tipo de pessoas serão alcançadas. Но перед тем, как они выходят, они молятся Господу, и Господь открывает, каких людей они встретят. E o Senhor mostra com detalhes as pessoas que vão ser atingidas por aquela evangelização. И Господь с подробностями показывает тех людей, которых Он хочет достичь в евангелизации. Vou contar 2 testemunhos para os irmãos И я расскажу вам 2 свидетельства. que o Senhor revelou que os irmãos iam evangelizar num prédio muito alto, e eles iam cantar louvores ali na entrada daquele prédio. Однажды Господь открыл братьям и сестрам, что они должны петь хвалы перед одним большим высоким зданием. E o Senhor falou que naquele prédio ele ia salvar uma moça chamada Mônica. И Господь открыл, что в этом здании Он хочет спасти одну девушку, которую зовут Моника. E os irmãos então entraram ali naquele ambiente, no pátio do prédio, começaram a cantar louvores ao Senhor. И братья и сестры подошли туда, зашли во двор этого здания и начали петь хвалы Господу. Cantaram 3 louvores Они спели 3 хвалы. e a moça não aparecia. И эта девушка, она не появилась. Então alguém teve uma ideia. И у кого-то появилась идея. Vamos chamá-la pelo nome dela. Давайте позовем ее по имени. E então eles gritaram: Mônica, Mônica! И они начали кричать: Моника, Моника. E ela então, lá de cima, abriu a janela assim, assustada, e disse assim: Eu vou descer aí. Она открыла там окно в этом здании, испуганная, и сказала: я сейчас спущусь. Ela desceu ali maravilhada e dizendo para os irmãos assim: Vocês salvaram a minha vida. И она вышла такая удивленная и говорит: вы спасли мою жизнь. Porque eu estava lá no meu quarto, decidida a acabar com a minha própria vida. Потому что я была там в моей квартире, в моей комнате, и я хотела покончить жизнь самоубийством. Quando vocês começaram a cantar os louvores, Когда вы начали петь хвалы, eu ouvi os 3 louvores, я слышала эти 3 хвалы. mas eu não ia me apresentar, Но я не хотела выходить, porque eu estava até envergonhada. потому что мне стыдно было. Mas quando chamaram pelo meu nome, Но когда меня позвали по имени, eu me lembrei quando o Senhor Jesus disse: Zaqueu, desce depressa. я вспомнила, что как Иисус говорил: Закей, Закей, спускайся поскорее. Eu falei: eu preciso descer e encontrar os irmãos ali embaixo. И она сказала: да, мне нужно спуститься и встретиться с вами внизу. Louvado seja o nome do Senhor, né? Pela experiência que o Senhor deu. Né? Слава Богу за это свидетельство переживаний, которое Господь Também дал. estamos nos lembrando de um caso de um jovem, Также мы вспоминаем один случай с молодым человеком. quando os irmãos oravam pela evangelização, por aquele dia que eles iam sair à rua, Когда братья и сестры молились о евангелизации в тот день, когда они будут выходить на улицы, o Senhor mostrou que eles deviam entrar num bar onde as pessoas estavam ali bebendo cerveja. Господь показал, что им нужно будет зайти в бар, где люди пили пиво. Em princípio, nós ficamos assim preocupados, não é? Porque Isso. não é um bom ambiente para se levar para evangelizar, em princípio, na nossa razão. И вначале по нашему разуму мы немного переживали, потому что мы подумали, что это не очень хорошее место для того, чтобы евангелизировать там. Mas o Senhor falou assim: eu vou mostrar um jovem numa mesa, e que esse jovem, eu dei a ele, na semana passada, um livramento de morte. Но Господь сказал так: я вам покажу одного молодого человека за одним из столов, и его я спас от смерти на прошлой неделе. E os irmãos então partiram e chegaram no bar, imediatamente identificaram a mesa
И братья и сестры вышли для евангелизации, пришли в этот бар, они E увидели o Senhor этот falou стол, quem era o jovem. и Господь сказал ему, что вот этот вот молодой человек, это Eles он. se aproximaram, disseram: Olha, nós somos da igreja Maranata, estamos aqui, podemos orar por vocês. Alguém quer uma oração? И они подошли к ним, представились и сказали, что так нас зовут, мы из церкви Маранафа, кто-нибудь хочет, чтобы мы помолились за вас? E aquele jovem então se manifestou dizendo que queria oração. И вот этот молодой человек, он сказал, я хочу, чтобы за меня помолились. E então o jovem que estava ali com a revelação disse assim: Olha, o Senhor mostrou que você recebeu, ou você foi abençoado com livramento de morte na semana passada. И тот брат наш, который вел эту евангелизацию, он сказал, что Господь показал, что Он тебя спас от смерти на прошлой неделе. E o Senhor mostrou que nós vamos orar por você. И Господь показал, что мы будем молиться за тебя. O jovem ficou quebrantado, né? Ficou bastante emocionado. И он был очень сокрушился, этот молодой человек, у него E quis переполняли contar a эмоции. experiência dele. E ele quis contar a experiência dele, o que ele havia passado. И он захотел рассказать свое свидетельство, что произошло на прошлой неделе. Ele disse assim: Eu sou desviado do evangelho, já fui da igreja, estou fora. Он сказал, что я отошел от церкви. Раньше я был в церкви, но я ушел из церкви. E eu me envolvi com pessoas que traficam drogas. И я связался с людьми, которые продают наркотики. E a semana passada eu saí na porta da minha casa. И на прошлой неделе я был у двери моего дома. E quando eu olhei, vi que estava se aproximando ali uma pessoa que eu devia muito dinheiro por drogas. И я увидел там, что ко мне приближается один человек, которому я должен очень большую сумму денег за наркотики. E esses elementos, né, criminosos, eles não perdoam ninguém, eles matam mesmo. И здесь эти криминальные люди, которые вот там в этой сфере, они никого не прощают, они просто убивают людей. Eu não tinha saída. Eu naquela hora disse: Olha, Senhor, eu vou ser morto aqui, não vai ter jeito. И в то время у меня не было выхода, и я так подумал, что Господь меня убьет просто и все. Eu me lembrei da minha mãe, que é uma serva do Senhor, que ora todos os dias por mim. И я вспомнил про мою маму, которая Божья слуга, которая каждый день за меня молится. Ela diz que todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. И она говорила, каждый, кто призовет имя Господне, спасется. E eu creio nessa promessa, mas naquela hora eu não tinha saída, eu não tinha como fazer outra coisa. И я верю в это обетование, но в то время у меня не было выхода, я не знал, что делать. Eu fiz uma oração muito curta e de repente eu levantei os meus olhos. И я помолился очень коротко и внезапно поднял свои глаза. E quando eu olhei, aquele homem, aquele criminoso não estava mais ali, ele tinha ido embora. И когда я поднял мои глаза, вот этот бандит, который шел ко мне, его уже не было, он развернулся и ушел. Eu vi ali o grande livramento que o Senhor me deu, por isso que eu estou aceitando a oração, eu quero me definir no Senhor mesmo. И он говорит, поэтому вот это так меня Господь спас, и поэтому я принимаю молитву, и я хочу действительно быть. Os irmãos oraram por aquele jovem, né? И братья помолились за этого молодого человека. E ele se acertou na presença do Senhor. И он примирился, вернулся в Божье присутствие. São pequenas experiências aqui para os irmãos terem uma ideia, né? Porque quando o Senhor revela, o Senhor cumpre a profecia. Это просто пару примеров, чтобы вы имели представление, что когда Господь Он открывает, Он исполняет пророчество. E com isso nós não vamos ficar perdendo tempo, né? Vamos diretamente naqueles que o Senhor quer alcançar. Поэтому мы не теряем время, мы идем напрямую к тем, кого Господь хочет достичь. Por isso que a palavra diz aqui que a promessa é para vós, né? E a todos quantos o Senhor Deus chamar. И поэтому Господь говорит, что обетование для вас и для всех дальних, кого не призовет Господь. Para vós, os vossos filhos, a Для todos вас, que ваших estão детей. longe, né? И для тех, кто далеко. Mas a todos quantos o nosso Deus chamar. Но
ко всем, кого призовет Господь наш Бог. Glória a Deus. Слава Богу. Meus irmãos, neste culto, então, nós estamos completando aqui, foram 4 mensagens que o Senhor revelou, né? 4 assuntos que nós íamos trazer para os irmãos. Итак, братья и сестры, это уже 4-е богослужение. Мы сегодня вот передаем 4-ю проповедь, 4-ю тему, которую Господь открыл, чтобы передать. O Senhor mostrou que nós temos que conquistar a terra, né? Diga ao povo que marche, né? Первое, сначала Господь сказал, что нам нужно, скажите народу, пусть идет. Também uma orientação para que os irmãos estejam vivendo, né, da doutrina, praticando a doutrina. Потом было руководство, чтобы вы жили доктриной, чтобы практиковали доктрину. E mais uma vez o Senhor insistiu conosco do fio de escarlate, né, que ia de uma ponta até a outra da palavra, né? O Senhor mostrava também o fio de escarlate. И также Господь нам показывал червленую нить, также показывал, говорил об этой теме. Na visão, o Senhor mostrava o fio de escarlate, de certa forma, assim, um pouco opaco, um pouco descolorido, né? И день Господь показал червленую нить, которая немного потеряла цвет. Mostrando que nós precisamos intensificar o clamor pelo poder do sangue de Jesus. Это показывает нам о том, говорит нам о том, что нам нужно усилить нашу молитву о силе крови Иисуса. O Senhor mostrou também a respeito do momento que nós estamos vivendo, que é evangelização. И Господь также показал в отношении того времени, в которое мы живем, что это время евангелизации. Entender que nós precisamos falar, anunciar, proclamar a salvação do Senhor. Нам нужно понять, что нам нужно возвещать и говорить о спасении от Господа. Porque nós estaremos assim remindo o tempo, vou dizer, diminuindo o tempo, né, para acelerar a volta do Senhor Jesus. Потому что таким образом мы будем укорачивать время, и пришествие Господа Иисуса оно будет приближаться. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Слава Богу, да будет прославлено имя Господа. A palavra que o Senhor tinha para nós hoje, Deus nos abençoe, viu? Это слово, которое Господь имеет для нас сегодня, пусть Аминь. Господь нас благословит. Аминь. Amém. Alguém já está falando que tem uma visão aí. Vamos que Есть видение, Pastor Nairo. пастор Найрон. Amém. Irmãos, a paz do Senhor Jesus. Мир Божий, Аминь. братья и сестры. Quando foi realizado o clamor, o Senhor me deu uma visão de 2 situações. Когда молились вначале о крови, Господь дал мне видение о 2 ситуациях. Eu vi uma mulher que ela estava na sua casa, tinha candeia e tinha azeite de reserva. Господь показал женщину, которая была у себя дома, у нее был светильник, и также у нее было масло в запасе. Só que o Senhor mostrava que ela era muito tímida no evangelizar, porque ela entendia que aquele óleo ali era precioso e tinha que guardar, ficar reservado. Только Mas это, isso era o contrário. O Senhor queria que aquela candeia fosse vista pelos outros, mas ela insistia em ficar dentro de casa. и только эта сестра, она была очень стеснительная, она стеснялась евангелизировать, и она переживала, говорила, что вот это масло, оно очень ценное, и она стеснялась, все хранила дома. Но Господь сказал, что нет, что нужно, чтобы свет от светильника все видели, и чтобы другие видели этот свет. E o Senhor mostrava uma outra situação de um homem, também que ele tinha candeia, azeite, tinha óleo de reserva, só que ele notava uma coisa, porque o Senhor tinha falado para ele que quanto mais ele falar do Senhor, mais o azeite multiplica. И был также еще брат, мужчина показан, у которого была практически похожая ситуация, у него был светильник, у него было масло в запасе, и Господь ему сказал, что чем больше ты будешь евангелизировать, тем больше масла у тебя будет. Essa visão. Такое видение. Uma coisa importante que nós estamos ouvindo aí é exatamente o que está na palavra, né? И одна важная вещь, которую мы видим, это то, что написано в Слове, потому что Слово говорит. Ela diz assim, que aquele que está com a sua candeia acesa, não esconde ela debaixo do móvel. Потому что написано, что у кого есть светильник, его не прячут под кроватью. Mas coloca no velador, para que seja visível a todos. Но ставит на светильник, чтобы видно было всем. Às vezes as pessoas ficam muito acanhadas, preocupadas e tal. O azeite não vai faltar.
Иногда люди такие переживают очень, но не будет недостатка в масле. Sabe por que que não vai faltar? А почему, знаете? Porque nós estamos na dispensação da graça. Потому что мы имеем благодать. E batizados com o Espírito Santo, cheios do Espírito Santo, o Senhor renova cada dia a nossa unção. И когда мы крещены Духом Святым, мы исполнены Духом Святым, Господь каждый день обновляет наше помазание. Então não se preocupem com isso, não vai faltar. Поэтому не переживайте, не будет недостатка. Pelo contrário, como se falou na visão, quanto mais anunciar, mais azeite vai ter para a candeia permanecer acesa. Наоборот, даже чем, как сказано было в видении, что чем больше евангелизировать, тем больше будет масла. Os irmãos estão lembrados da parábola das virgens, né? Помните, 5 loucas e 5 nécias. 5 prudentes. Помните притчу про 5 мудрых и 5 неразумных дев? As prudentes tinham azeite de reserva, У мудрых было масло в запасе, porque buscou sempre ao Senhor e sempre o Senhor deu o azeite para ela, né? Para elas. потому что они всегда искали Господа, и Господь всегда давал им масло. As loucas não fizeram caso disso, А неразумные они так не делали. mas na hora que faltou azeite para elas, Но в, то elas время, correram para pedir das que tinham azeite. но в то время, когда у них оказалось, что у них нет масла, они побежали к тем, у кого было масло. Mas o azeite não eram elas que tinham que dar, tinha que comprar na venda. Но это не они должны, не мудрые должны были дать масло. Нет, им нужно было пойти и купить у продающих, как Господь сказал. E na parábola elas disseram assim, não, nós não vamos te dar porque vai faltar a nós e a vós e a nós também. Então vai lá e compra. И причине сказали им, что нет, мы вам не дадим, потому что случится недостаток и у нас, и у вас, поэтому идите к продающим и купите. E na dispensação da graça, o Senhor diz assim, vinde e comprai sem dinheiro e sem preço, né? А по благодати Господь говорит, идите, покупайте без золота, без серебра. O Espírito Santo não foi dado por medida, Дух Святой, он был не мерой дан, mas ele foi derramado sobre vós. но он был излит на нас. Amém, irmãos? Аминь. Amém. Mais algum ponto aí, algum dom, algum comentário? Pastor Zafar pode falar também. Если, может быть, дары еще или комментарии, пастор Зафар тоже может прокомментировать. Основная проблема в евангелизации – это наше стеснение. A maior problema na evangelização é que nós somos tímidos. Мы не уверены, какой будет результат от нашей евангелизации. Nós não temos certeza no resultado da nossa evangelização. Но Господь сегодня говорит, чтобы мы не держали это масло в себе, не держали, чтобы оно дано для того, чтобы гореть огнем. Mas o Senhor hoje nos diz que nós não temos que preservar esse óleo, mas nós temos que usar, porque o fogo tem que arder. Amém. И нам также нужно молиться, чтобы Господь удалил наши страхи, наши сомнения и наши стеснения. E nós temos também que orar que o Senhor possa remover de nós essa timidez, esses temores. Amém. И также очень важно, как вот мы на предрассветной молитве регулярно молимся, чтобы, как мы сегодня слышали в проповеди, очень важно, чтобы Господь подтверждал наше Евангелие дарами Святого Духа, знамениями. E também é muito importante, como nós sempre oramos nas madrugadas, para que o Senhor confirma evangelizações como os dons espirituais. Amém. Amém. Maravilha, glória a Deus. Чудесно, слава Богу. Olha, isso tudo que você está confessando diante de nós aqui, acontece também no Brasil. Смотрите, все, что вы сейчас сказали нам, то, что вы исповедали, это происходит также и в Бразилии. Não é nenhuma novidade para nós. Для нас это вообще никакая не новость. É uma tendência natural nossa de nos reservarmos, de ser um pouco mais criteriosos. Это наша естественная характеристика, чтобы мы немножко были избирательными, чтобы мы немножко для себя sохраняли. Culturalmente falando, eu acho até que
o povo brasileiro é muito mais expansivo mesmo, de falar e conversar. И если говорить культурно, мне кажется, что бразильский народ, он более открытый, они очень любят говорить, что-то рассказывать. E alguns são mais atirados do que outros mesmo, alguns têm mais facilidade. И есть некоторые люди, которые более свободно вступают, начинают разговаривать, чем другие. Mas quando o senhor fala do ministério, né, dos 5 ministérios, e mostra que o evangelista é o que vai na frente, é o maior, Но когда Господь говорит о пятигранном служении и говорит, что евангелист, он идет впереди, nós estamos vendo que a igreja só cresce se houver evangelistas que saem mesmo, né? Não somente o ministério, mas outros irmãos da igreja também que sejam evangelistas natos. Мы видим, что церковь, она растет, когда есть евангелисты, когда церковь выходит евангелизирует. Не только один пастор, но и другие братья и сестры, которые евангелизируют в церкви. Mesmo assim, dizendo isso, quem nos capacita é o Espírito Santo. Даже так, кто нам дает силы, кто дает способности, это Святой Дух. Abre a tua boca e eu a encherei. Открой уста твои, и я наполню их. Então, nós temos que exercitar a fé, né? Sermos ousados, atirados e não ter vergonha mesmo, é perder essa vergonha. Нам нужно иметь дерзновение, и нам нужно быть использованным Богом, и не иметь этот страх, не стесняться. Jesus, vamos orar. Пастор Навин помолится. Senhor, nós te glorificamos Amém, por mais Senhor. culto da tua presença, Senhor. Господь, мы Аллилуйя. прославляем Тебя за это богослужение в Твоем присутствии. Glória a Por Deus. saber que Deus tem um projeto de salvação para o homem Что мы можем Аминь. знать, что у Тебя есть проект спасения для человека. e que há muitas pessoas a serem alcançadas nesse tempo profético. И что многие люди будут достигнуты в это пророческое время. Glória a Deus. Oramos pela obra do Senhor na igreja de Samarcã e na igreja de Kiev. И молимся о Твоей работе Аминь, в церкви в Senhor. Glória a Самарканде и Deus. в Киеве. Louvado seja Deus pela operação do teu Espírito e a revelação dos teus mistérios, Senhor. Glória a Да будет Jesus. прославлен Бог за действие Твоего Духа и за откровение Твоих тайн, Господь. Aceita, Senhor, o nosso Aceite, culto Senhor. na tua presença, Senhor. Прими, Aleluia. Господь, это служение в Твоем присутствии. Pela tua misericórdia, nós assim oramos. И по милости Твоей мы молимся. E em teu nome nós dizemos, Senhor, И во имя Твое говорим, Господь, que a graça do Senhor Jesus, чтобы Аминь. благодать Господа Иисуса, o amor de Deus Pai, любовь Бога Отца a comunhão do Espírito Santo и общение Святого Духа repouse sobre vós, amados irmãos, было над Аллилуйя. вами, возлюбленные братья и сестры, desde agora e para sempre. Amém. сегодня и всегда. Аминь.